какой А костюм. ты что не жаришь? Не пожаришь. Хлебушек жарим. Давай нас старать. Я хлеб присадись. А сама сосисочку кушает. Да, я вам хлеба пожарю, а я Подними, он же сгорит, я мне на голову будет. Антоша тоже жарит хлебушек. Времена бедные. Шлыков Или там не наелись. горит что, хлеб? Шлыков наелись, давай хлеб жарить. А я хочу горелый и хрустящий. Не хрустящий? Еще одна. Переворачивайте. Перья. Мы были и прежде, мы были живой надеждой. Мы восхищались, крепко дарили. Мы были это, мы это были ли, мы и не знаем. Готово, Ян, уже. Ты уже его сгорел, сейчас смотри уже. Как в кубы. Тась, дай мне палочку-то вот эту. Дай мне, я хлебушек пожарить, я потом отдам. Тихо, к огню не подходи. Да блин. Какой огонь-то разгорелся. О,